основать город Севастополь, что в переложении с греческого означает «город». поплывут славяне к открытиям научному славе, как некогда плыли к ним древние элиты. Здесь, под благодатным южным солнцем, на земле осиянной истории зазвучат голоса поэтов и музыкантов, возродятся изящные искусства, театры, философию местных жителей. Да будет судьба Севастополя и флота нашего на этой благословенной земле, крылаты парусами добра и созидания, доблести и отзвания. И зря мы потрудились, князь, вам, господа офицеры, добывшие в славных морских баталиях эту благословенную землю для России. И тебе спасибо, государыня, за заботу о нас. Четыре года назад лишь два фрегата, осторожно и храбрый, в Севастополе зимовали. А теперь полюбуйся эскадра из 27 судов. Да, поистину переживает, не будет ли твоя эскадра часов это через 30 в Константинополе хозяине?